Завожу, он кэт-кэт-кэт-кэт-кэт-кэт, такой звук дает. Это от чего может быть? Ты перестал пищать. Опять начал. Просто на пустом месте, блядь. Уже протертый, чистый, там никаких листочков, косяков, царапин, ничего нет. Все равно пищит, зараза, и все. Вот иногда не пищит, а иногда вот пищит. Иногда прям мерзко пищит. Как говорится, смотрите. Вот такие дела. Ты вот это залупал. Макай, у тебя вот эта херня работает, смотри, вот я тут нажимаю, блядь, ничего не делается. Вот. Че я посмотри, у тебя отвечает эта херь сенсорная или это просто экранчик? Парни, привет. Кто сталкивался с такой штукой? Из-за чего это происходит? Отвалилось тут какое-то вот ребро, аж подкрылок порвался.